крупное промышленное предприятие был предъявлен иск о взыскании вреда, причиненного атмосферному воздуху в результате произошедшего пожара у него на объекте. А причина возникновения пожара – это возникновение пожара в лесополосе, расположенной в непосредственной близости объекта нашего доверителя. В свою очередь, пожар, который произошел в лесополосе, это деятельность другого промышленного предприятия. И вот эта вот такая совокупность пожаров привела к тому, что в результате горения одного из веществ произошел вылет в атмосферный воздух веществ в высокой концентрации. Вот за это был предъявлен многомиллиардный иск. И вот, казалось бы, у доверителя сгорело имущество. Одновременно с этим, то есть являясь фактически потерпевшей стороной, ему предъявлен иск о взыскании вреда. И вот как вы думаете, возвращаясь к вопросу об экологическом деликте, суд может или должен рассмотреть такое требование?